всем... Погоди. И всем привет, мои козятушки. Сегодня будем продолжать играть Doom Eternal. Это уже третья часть. Да. Простите, если будет стол скрипеть, потому что... Ладно, пофиг. Сейчас я только со школы. Сегодня у нас вообще была имба. У нас только 2 урока было. Вообще кайф. Русская литература, я их ненавижу. Всей душой. Сегодня более-менее было нормально. Так вот, 2 урока посидела, нормально пришла домой, все офигенно. Даже вот завтра уже выходные у меня, вообще кайф, может, завтра снять видео Roblox, как я с сестрой играю, потому что завтра ко мне сестра приедет ночевкой. Короче, я подумываю, может, вместе будем снимать видео. В Roblox там, конечно. Так, говорю, мы продолжаем играть. Надеюсь... Ладно. Видео также назову, как те двое. Если, конечно, смотрели. Пацаны мы пропустим. Да блин. Знаю. Мы обязательно скинку там, типа, откроем на следующем видео, потому что... Или у меня получится сейчас собрать вот эти штуковины, чтобы получить тот самый все-таки сас. Так, короче. Сейчас будем мое снежное любимое. Вот снежная. Снежка. Так, вот. Я все-таки вот это получу. Я все-таки это получу. Погоди. Я разве это не... сейчас мы будем нам биться, точно. Нужно сейчас быстренько там демона поубиваем. Так, будет смешно если... Блин, нельзя, как за что? Нельзя поспидранить. Что ты не закрываешь? Ты закрывай давай. Ой, смотрите, какая ебало, да. Смотрите, какой робот, нахуй. Робот. Можно не что не выставить? Блин, не получится, ладно. Открывайте ворота, приехала суета. Бам! Да дай прочитать, как убить бел. Поехали. Так, мы нужно... Блин, у меня еще нету моей любимой двустволочки. У меня только 2 оружия. Ладно, этим будем биться. Куда? Вы чё? Опускай. Все, пускай меня. Вообще бесстыжий. Я знаю. Так. Блин. Думаю, сейчас застанет. Погоди, это же... Вот эта музыка на заднем фоне, это же из Doom 2016, я же играл в него. Да, это она. Где вот это отсюда? Ладно, мне как-то без разницы, мне и так нравится слушать его. Оф, нифига. И вообще крутой. Я вообще крутая, да. А где этот? Долбояжик. Все. Все. Это когда будет готово? Мне это надо.
точно видишь, ключа еще нет. Так. Это я знаю, что... Так. На колени, на колени. Ладно, прошли. Моцарелла, лейла, лейла. Так, во-первых, мне нужно... Вот это обязательно. А, вот это мне обязательно надо. У меня рывок должен быть быстрее. А, блин, 4 эти писюлька надо. Ладно. Погнали! Давай! Погнали! Вью! Давай! Ой, смотрите, какая красота! Опасно была циферка. Так. Ну, сейчас мы где-то... Ой, я даже по этой карте не могу сказать, где мы. Гробницы. Это мы в морозильнике. Блин, не смогу. О. Так. Почему я молчу? А что мне говорить, типа, бум-бум, шакатака? И что так проходит? Вы что, их расстреливаете? Погоди, это же не... Это расстрелка, это же расстрелять. Там же раньше так делали. Это же отсылка была, там же, как помните, раньше расстреливали. Вот, легкотня. Так. Что ты мне выебываешься? Не выебывайся мне тут. Блин, это очень ерунду можно убить? О! Ура! А я думал, как его достать. Оказывается, нужно было вот сделать. И пиу. Бум. Ура! Чё? Ты чё? На-на. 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 О, сейчас тут этот жиробас будет, бас-бас. Бабасирую мне своим животиком. О, череп. А, она проклята, что? Не страшно. Эй, тыщ! Ёптищ, муптищ. Не уёбывайся давай. На. Ой, сейчас вот этот жарабас вроде бы, да? Да, вот, жарабасик.
Серьезно, вас двое? Давай. На тебя мы расходы берем. Все, давай. Отдай мне свою жизнь. Жизнь. Ой, писюлечка, дай. Дай. Спасибо. Так. Короче. Надо вот это особенно давать, потому что вот это нам надо. Вот это нам надо. Ой, я помню, как тут мучилась. Не понимала, зачем, как и как. Давайте там. Бум-бум. Вот так. На нафиг. Рэп. Я вроде... Ой. Так, офигенно. Сейчас соберу тут лутики. Лут. Так, где? Если что, вот здесь как доп жип забрать. Если что. Обожаю Джун. Вообще не понимаю, кто его не любит. Это оторвать ноги и руки надо. Если ты не любишь Джун, значит ты корыстник. Блин, мне вот это что такое, например, мешает. Блин, какая мазина. Я бессмертна. Распиливаем пополам. Ну как мне вот ту забрать? Я же так хочу его забрать. Она же вроде потом откроется, да? Я особо не помню. Таня. Так, окей. Здесь пока не будет битвы. Я вот плохо запоминаю литературу, или там пересказывать надо. А вот весь сюжет Дума я запомнила. Потому что нам не нравится. Поешь. А, тебе же вредно есть. Ты чё еще? Я еще помню, что тут как там будет вот как демон. Глаз минус. Очко. Очко мамонта. Вы не забираете мои жизни. Вы отдадите мне свои. Нет! Нет, я сейчас сдохну! Нет! Нет! Блять! За что я что когда забрала эту сдоб жизнь? Как я могла тут сдохнуть? Капец, я лох. Я пиздец лох. Я лошара, я просрала жизнью.
Ну, капец, я лошара теперь. Все. Ну, блин, обидно. Так, еще давай возьмем. Так, вот это мне тоже надо. Больно, больно, больно. Так, все. Ой, еще помню, там вот есть. Вот сейчас будет битва. Погодите. Ага, мне осталось только вот эту писюльку одну найти. Но я вроде знаю где. Так, убиваем, убивай, убивай, убивай. На-на. Так, ну все, готово? Так, сейчас. Так, подправилась чуть-чуть. Так. Улучшение сейчас. Бля, погодите. Мне клей упал. Как? Как мы стоим? Я надеюсь, мы вот эту писюльку заберем, а то, ну, типа, обидно будет, ну, типа, она такая лежит. А мы ее даже не взяли. Может, она хочет, чтобы мы ее взяли. Так, сейчас здесь заберем. Так. Бэм. Так, а как там? А, все вспомнила. Постоянно забываю. Капец, светится вообще. Ярче солнце. Да. Так, сейчас я могу прокачать, кстати. Там мне уже 5. Так что прокачиваем. Мне еще вот это надо, но мне еще 2 надо. Ну, капец. Оф, нифига. Что ты мне своими писюльками тычешь? Ты у меня забрал жизнь, а я заберу твою. Так, после этого я ничего не помню, что будет дальше. Не, я помню. Просто мне какой-то... Ням-ням. Ой. Ты куда ты деваешься?
Ням-ням. Кам-кам. Иди сюда. Я заберу твои пенюси. Что-то застыкалось. Ой, бля. И куда ты сбегаешь? Офигенно. Знаете, все-таки я, наверное, вернусь за той вещью, дальше не буду идти. Сейчас вернусь. Я там сейчас подберу. Погоди. В смысле? В смысле? Обидно. Все, я боюсь, не вернусь. Не заберу эту писюльку, не открою эту сас. Покушай, говня. Не любим глазики. Ух, нифига с первого раза. Еще одна и все, тогда можно вообще кайфовать и уже не волноваться. Едем. Мы не любим рабство, типа того, или как там правильно называется. Где найден секрет? Секрет где-то там? Ладно. Мой любимый дробовик, ура! Наконец-то! Сегодня будет день дробовика. Ой, бля, пиздец. Фуф. Так, сегодня у нас, наверное, будет дробовик. Ну, естественно, сегодня будет дробовичок, наш любимый. Обожаю. Куда? О, оказывается, вот это. Закрыто. Ой, я помню, тут мучилась довольно. Да... Капец, битва инструкцев. Вообще, блин. Режем, и да, режем. Под ребро. Если думаешь, такая проводная, думаешь, что я тебя не победю? Я тебя победю. Что-то неубиваемая такая.
Блин, стоп. Отдайся. Отдай мне твою жизнь. Ой, бля, пиздец, все, пиздец. Так, фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Давай, умирай. Бля, ты до сих пор не сдох? Умирай. Ну, как драка получилась. Фух. Э! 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 О! Открыть! Ну вы чё, совсем? Откройте! Изверги! О! Мне как раз это надо. Все, типа у меня все открыто. Бонжур, месье. Так, ладно. Мы будем до талого прокачивать оружие, потому что я не хочу постоянно на бензин, блин. Бензин. Можно это пройти, но мне как-то лень. Ой, я помню, как раньше, первый раз, когда проходил, я здесь мучилась. Сначала мне нужно опуститься. Ты мне еще что-то покакать хотела? Так. Прокачиваем. Все, короче, у нас вот эти бинтиков, ну, бинтиков, шпунтиков есть. Можно и расслабиться. Ну, погоди. Нет, стоп. Фигня. А сейчас куда? А, поняла. Умираю, убиваю. Булечка. Все. Открываем. Ну, даже 3. Было бы 4, если, ну, как бы, ну, вы поняли уже, что вот там смогла собрать. Сейчас мы куда? Не, ну реально куда? Обратно? Ну, вроде обратно пишут. Так. Мы опускаемся куда-то. О, прикольно сейчас будет, сейчас. Давай. Сейчас мы станем Германом.
вообще красавчик. Да, красавчик. Вообще бам-бам. Бум-бум, шака-чока. Я знаю, что там делать. Погоди. Погоди, как... Как летать? Стоп, а как летать? А как летать? Это... Погоди, вот летать. Да вы говна. Говноеды. О, привет, брат. Это же я, Великий Папайрус. Это я же, Великий Папайрус. Ну, братики, ну вы шо там? Как идем боечком, да? Так, что? Привет. Куда вниз? Еще сфоткаем обязательно. Надо еще сфоткать. Дум Слей уже такой сас. Ну, сас. Не могу не фоткать. Ладно, все, без фоточек. Ну, если что, пожалуйста. О, не-не-не, ну это уже слаз. Ну это обязательно. Каждый так должен делать. Куда? Можем так вот, и вот так вот до бесконечности. Но мы так не будем, потому что нам это нафиг не нужно. О, патроны. Что так резко вы стали такими агрессивными, а? О нет, только не вы! Багдад, где? Так, бьем. Наконец-то поймала эту чмоню. Там еще наверху секретка будет. Нет, только не ты. Ну с этим мы легко справились. Потому что про... Ну как один.
Отдай мне свою жизнь. Погодите, у меня нога затесала сейчас. Чтобы не пропустить. Ова. Картридж. Какой-то. Вроде картридж называется. Внимание! Всему персоналу святилища уничтожить палача. Жрец должен выжить. Повторяю, жрец должен выжить. Ага, да что со мной не сделать? Ага. Вы только покакайте, мне вы только помешайте в дорогу, а так вообще никто. Милашка. Дина. Поехали. Брум-брум-брум-брум. Ну, вроде уже все, конец уже почти. Видимо, сейчас. Ой, я помню это место. А, нет, погоди, стоп. Нет, не сюда. Нужно еще в Ливии. Где-то здесь. Где? А, вот. О, отлично. Сейчас. Так, я сразу говорю, наверное, не все буду собирать. Нет, типа, за все прохождение я не все буду собирать, потому что я сама не знаю, как их взять, где они, откуда, зачем, как. Так. Оба. Сегодня ничего особо не разговариваю, потому что я устала. Ой, я помню это проклятое место, я постоянно пыталась вот это добыть. Ну и что, проходите, если надо. Я как-то особо не хочу. Ну вот почему именно сейчас? Нет, за что? Крыли. Сейчас заберем. Нет, меня зажмет. Зажало. Мне показалось, что тут уже как и демон. Музычка. Ура. Так. Так. Сейчас куда идти? Че? Что делать? Ой, а здесь я забыла, что надо. Как-то сюда надо добраться. Наверное, я тут опять надолго. А может сюда? А, блин, точно.
Не, опустись, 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 опустись. Спасибо. Так. Иди в жопу, жиробасина. Ненавижу жиробасов. Пофиг, что я ими не являюсь. Так, вырезаем почки. Делаем кружочки. О-хо-хо. Рифм прям поменял. Дам. В сиську. На нафиг. Ра. Пожить говня. Так, окей. Ну я знаю, что делать. Погоди. Все сразу. Ну, успели, короче, успели. Ну что, ты еще не устал, Тала? Не. Ничего, мы сломим твою боль. Ну что ты там кукарекаешь мне, а? Не кукарекай. Так, куда идти? Блять! Обосралась уже. Все офигенно. Куда? Паучок. Окей, сейчас. Офигенно. Уя. Уи. Да. Это я возьму, чтобы, ну, чтобы было. Да. Для вот этого тогда пройдем его, давайте. Пришлось, блин, забыла взять ключ отсюда. Нужно просто чуть подождать. Не, ай, микулькой. Уф, нифига, нифига. Я выживу в этом дерьме. Потом Мадагаскар буду смотреть. Не Мада ничего, а Мадагаскар. Там кто-то ему сбил уже. Спасибо за компанию. Так. Не смогла убить этого крокодимона. Ой, мне срочно нужен маленький демонечек.
Демон, демон. Ищем демона Че. Ой, нашли. То есть точно сейчас Жиробас будет, да? А, не, паучок. Так, быстрее, быстрее. Спасибо, тут хотя бы не за время, приятно. Погодите, мне нужно жучки найти. Так. Убиваем, убиваем, убиваем. Да сколько можно? Это точно легкий уровень. Ничего? Там нет? Сколько можно, ёб твою мать? Ура, наконец-то. Да, я знаю, что это я еще с второго серии должна была это забрать. Так, сейчас. Поехали. Бэм. Открывайте. Сейчас будем летать. Летим. Уи. Оп. Ой, вот 4 руки, прикольно. Посмотрите на это чудо. Какие у него зубки. С объятиями, да? Я вас хочу с объятиями. Еще говорят, что порог летает Цитадерия. Нормально Цитадерия? Ты че? О, секретка сейчас. Ну не секретка, а улучшение, типа того. Уже подустала. Ну ладно. Для вас снимаю видео. Под жопу. Так, сейчас закрушительный молот. Блин, еще мимо так. Ням-ням. А, нет, это, блин, большой парень. Большой мальчик.
Ой, нет, паукан, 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 осторожно. О, глазочки минус. Тебе придется очки носить. Ну или тебе похоронную одежду надо носить. Капец, капец, страшно, страшно. Мы не знаем, что это такое. Дикие огурцы. Вот если мне сейчас буду с волкой, и вот это как-то... 7-я? А, 6-я. А чё я? А чё я тут с волкой не пользуюсь? Имба же. Блин, я сейчас подохну. Не надо. Блин, дайте мне что для жизни. Ой, что-то открыла. Ты за что? Фу. Эй! Отдай. Так. Все? Че это? А, это скорость. Ну, навыки нужен для спидрангов полезно. Поехали. А, ну все, голову пришли. Ну, можно тебе... Да, давайте прощаться. Да, мне казалось, что быстро сделали. Ну нет, мы нифига быстро не сделали. Сделали, сделали, сделали. Ну, офигенно. Я кроме вот этого забыла забрать. А, ну это вот это тоже 2. Короче, что мы получаем? Офигенно. Так, давайте сохранимся и выйдем. Ну, потому что все уже, все, нужно прощаться. Так, короче. Ну, сегодня что, отлично поиграли. Сегодня зимовка как-то у нас, типа, тема зимы. Прикольно очень, да. Короче, давайте, всем пока. Всем хорошего дня. Надеюсь, вам понравилось видео. Короче, пока.